Ну вот, друзья, мы приехали, садимся покушать, пообедать. Вот. Маша говорит, перекус. Я говорю, какой перекус? Это, говорю, обед. Вот сейчас мы покушаем вот такие вкусняшки всяких. Сделали быстренько котлетки, макаронки. Вот. Маришечка там в кухне, вон шуршит уже у меня. Вот. Садимся, покушаем. Всем приятного аппетита. Вот, будьте с нами. Всем приятного аппетита, друзья. Хорошего дня. До новых встреч.